Прям отлично. Да, осень вступила в свои законные права. Температура опустилась чуть ниже 10 градусов. Но пока я ехал сюда, к землянке, наслаждался красотой окружающей природы. Деревья покрылись желтыми листочками, да и солнышко сегодня ярко светит. Но, как обычно, не обошлось без приключений. Приехал на место стройки, привез сюда, выгрузил все доски. Вчера разбирал поддоны на работе у себя. И опять спасибо скажу своей работе за помощь со стройматериалами для строительства землянки. Пошел в машину, думаю, сейчас возьму рюкзак, продукты и прочие вещи, которые еще сюда не успел выгрузить. И смотрю, а штатив-то я для камеры не взял. Думаю, блин, как же снимать-то? И вот опять оказия, да? Пришел, собрался делать полы, и опять что-то пошло не так. Ну, куда деваться? От намеченной цели отступать я не люблю, поэтому пришлось ехать в город, возвращаться. Дома забыл штатив. Просто дома лежал у входной двери. Ну, вообще, банальная вещь. А куда деваться? Поэтому немножко придется сегодня работать в таком ускоренном режиме. Давайте начнем. Времени совсем в обрез. Уже 2 часа дня, а я даже еще не успел замариновать мясо. Дело в том, что я хочу сегодня приготовить шашлык. И, если еще получится, возможно, сделаю шаурму. А курица пойдет на шаурму. Думаю, резать ее не стоит. Прям такими кусками большими и замариную. А для маринада я буду использовать обычный кефир. Все. И лук. А пока мясо у нас маринуется, хочу показать вам небольшой лайфхак. Как заправить туристический газовый баллон обычным баллоном за 75 рублей. Дело в том, что туристический баллон, на который можно накрутить газовую горелку, стоит раза где-то, наверное, в 3 дороже, чем обычный газовый баллон. Но с помощью вот такой вот приблуды, заказанной мной на Алиэкспрессе, если кому-то понадобится, ссылку я укажу в комментариях. С помощью такого переходника можно из обычного баллона за 75 рублей заправлять туристический газовый баллон. Причем любого объема. Здесь вот 220 граммов, в моем баллоне 230 грамм. Ну, соответственно, вот этого флакона полностью хватит, чтобы заправить этот газовый баллончик. Вот этот переходник
Одним концом он вставляется в большой баллон и другим в баллон-донор. Нажимаем, держим вертикально, и газ плавно перетекает из одного баллона в другой. Я хочу пол углубить в землянке и сделать его глубже примерно на целый штык лопаты. А вот получится это или нет, я не знаю. Почему я так говорю? Да потому что вполне возможно, что когда я начну копать, попаду в какой-то корень дерева. Ну, а так как я не хочу навредить природе, придется остановить копку и укладывать пол по тому уровню, насколько я смогу выкопать песок, не задевая корней дерева. Фух. Опять пыль столбом. Вот эта вот дурацкая черта делать ненормально с самого начала меня иногда в самом себе просто раздражает. Казалось бы, чего стоило изначально, когда я копал яму, сделать ее глубже, ну, на 20 сантиметров буквально. И я бы уже не задевал бы потолок головой. Но я тогда поленился, теперь приходится за это расплачиваться. Сейчас это делать крайне неудобно, потому что тут и дверь уже мешает, и пространство немножко ограничено. Одно дело, когда у тебя нету никаких стен, ничего, копай, да копай, бросай куда хочешь песок. А тут уже немножко нужно прицеливаться, чтобы как можно меньше песка попадало на лестницу. Да и вообще сложнее это все дело. Но зато какие преимущества я сейчас вижу, не преимущества, а какие выводы я хорошие сейчас делаю из этой сложившейся ситуации. То, что песок, я уже почти на штык вошел в грунт, песок сухой. Затапливать, наверное, не будет все-таки землянку. И это очень меня радует. Ну что, собачья будка приобретает человеческий вид. Уже по центру своего дома под землей я могу стоять спокойно, расправив плечи. Это прекрасно. Ну, конечно, если я буду приближаться к этой стене, естественно, высоты потолка мне не хватит. Но, тем не менее, намного лучше, чем было раньше, когда я вообще сюда заходил, вот в полусогнутом виде таком ходил. Прям отлично. Да, еще одна проблема обнаружилась. Как вы видите, вот этот корень, он проходит прям под стеной, под бочкой, и куда-то туда ушел он, под землей. И встает вопрос, как теперь отсюда выходить. Первая ступенька получается на уровне колена аж. То есть приходится такой шаг хороший делать. Я так думаю, что пол у меня будет тоже с перепадом уровней. То есть один уровень у меня будет вот здесь вот под мой рост сделан. Примерно вот такой ширины. И уже тут пойдет как ступенька такая первая, чтобы было легче выходить.
Ну и чтобы песок из-под лежанки не ссыпался сюда, где у меня будет пол. Такой вот ограничитель прибью. Ограничитель прибил. Можно, в принципе, уже делать лаги и набивать пол. Сегодня прям невероятное количество грибов и вместе с ними грибников в лесу. Ну, грибы как съедобные, так и несъедобные появились. Их очень много. И грибники уже прям буквально в радиусе 200 метров от моей землянки ходят. Конечно, место не самое лучшее я выбрал. Ну, куда деваться? Не возьмешь же, вот так вот не перенесешь дом, землянку на воздушных шариках в другое место, поближе к речке. Вот так вот. Приходится с этим мириться, как могу. Оберегаю это место, чтобы никто сюда не зашел. Ну так вообще здесь редко люди бывают. Но сейчас сезон грибов. Неделю почти дожди шли.
Один очень внимательный зритель обратил внимание на то, что в петлях дверных не везде вкручены саморезы. Надо вкрутить. Решила попробовать закрыть вопрос с освещением. В строительном магазине, в зелено-белом, назовем его так, купил вот такие светодиодные фонари. Чем они мне понравились? То, что здесь есть пульт управления. Можно включать, выключать свет дистанционно. Сейчас посмотрим, как это все будет выглядеть. Ну и насколько вообще ярко они светят. Опа! Мизинчиковые батарейки. Здорово. Еще и 3 штуки в каждой. Здорово, просто здорово. А я взял обычные пальчиковые. Я даже немножко расстроен. Потому что я так надеялся сегодня повесить фонарики эти. Ну, естественно, я здесь оставлять их ни в коем случае не буду. Учитывая, что сегодня здесь и грибники ходили, повторюсь, прям очень близко, в радиусе 200 метров. Да и уже землянка моя найдена. Не сегодня-завтра сюда еще кто-нибудь придет. Уже не такой хороший, не такие хорошие люди, как Дмитрий и Илья. Поэтому ценные вещи я однозначно буду забирать. Ну, чайник ржавый, его не жалко. Если кто-то заберет, ну ладно, чего, пусть забирает. Да, с фонариками расстройство. Ну и в целом, мне не нравится, что... Я, честно говоря, сразу не посмотрел. Я думал, что они на пальчиковых батарейках, а у меня аккумуляторные батарейки пальчиковые, 6 штук есть. Покупать каждый раз мизинчиковые, когда у них будет заканчиваться заряд, но это, конечно, тоже ничего хорошего я в этом не вижу. А их понадобится аж 3 × 3 = 9, 11 штук, еще и в пульсе 2. Но самое-то обидное не в этом, а в том, что я даже не могу попробовать и испытать вообще, как бы эти фонарики освещали помещение внутри. Да. Что ни день, то какое-то расстройство. Ну, ладно, не будем горевать, унывать. Ну, теперь сидеть, кстати, стало намного приятнее. У меня колени не на груди, как раньше. То есть я сидел, и они подпирали мне грудную клетку. Сейчас колени, все как положено, на нужной высоте.
Я доволен. Мне прям очень нравится. Ну, полы, конечно, да, рано или поздно эти доски сгниют. Это не половая доска толстенная, сороковка там, да, или полтинник даже. Это доски с разобранных поддонов. Я вчера, по-моему, 5 или 6 поддонов разобрал. Самые такие хорошие доски отобрал. И, кстати, и гвозди тоже вот с этих же поддонов. Поэтому я их сейчас немножечко так равняю и заколачиваю. Ну, в целом мне нравится все равно. Нормальный, хороший пол. А я сейчас сделаю еще ступеньку, будет вообще отлично. В дальнейшем лежак надо будет сделать еще один, чтобы там брат мог приезжать или друг мой. Стол. Да, ну нет, если... Не, ну можно будет придумать какой-то, может быть, откидной стол сверху, с потолка сделать. Я видел в каком-то видео в Ютубе, не помню, в какой-то тоже землянке или пещере, прям стол берется так вот и сверху откидывается на цепочках. Очень интересная идея. И да я вообще люблю все такие вот нестандартные вещи и нестандартные идеи. Ладно, пора, наверное, немножечко остановиться, сделать паузу, развести костер и принести 5 кирпичей печных. Да, я потихоньку начинаю завозить кирпич. Ну все, начинаю я историю печки. Буду потихоньку возить кирпич сюда. Печной, ну где-то по 5 штук. В принципе, мне, я так прикидываю, нужно где-то штук 40-50 ориентировочно. Честно говоря, прям вот досконально не считал. Но навскидку, я так думаю, штук 40-50, то есть ее выложить как-то. Можно даже ее не вот так вот класть, кирпич будет, а вот так вот буду класть его в целях экономии. И, соответственно, вот как-то так положу. Посмотрим. И, кстати говоря, хотел бы выразить благодарность Сергею К. К сожалению, я не знаю фамилию. За поддержку канала. И, кстати говоря, 3 кирпича были куплены благодаря тебе, Сергей. Это по праву будут 3 твоих кирпича. Баллон заправил, а чай даже ни разу еще не пил сегодня. Время 7:20, 7:30. Ну, честно говоря, тут форс-мажорные обстоятельства вмешались. То, что я штатив забыл. Если бы я штатив не забыл, конечно, я бы приехал. Да я и приехал сюда в 10:30, где-то даже в 11 практически, в 11:20. Но всегда что-то идет не по плану. Я в этом как бы ничего страшного не вижу. Ну да, просто поработаю сегодня до полуночи. Хотел пораньше спать, лечь, выспаться. Главное закончить сегодня пол. Я надеюсь, что силы и желания будут. Чайник поставил, пойдемте костер разводить. Чайник нас оповестит своим свистком. Надеюсь, все грибники ушли домой. А то, я думаю, им будет очень страшно увидеть посреди ночи
Пока еще не ночь, а вечер. Человека с лопатой в лесу. Ничего себе! А за окном-то плюс 4 градуса, а я что-то вхожу в кофте, думаю, что-то похолодало, по-моему, прохладненько как-то стало. А вон оно что, оказывается. Да, надо будет веник организовать здесь. Потому что, блин, песок этот везде просто. Ну, полы доделаю, все как-то это смести бы надо аккуратно. Честно говоря, знаете, 2 месяца назад, когда я открывал дверь в чужую землянку, я бы никогда в жизни не подумал, что приду вот к такому решению и виду отдыха. Построю свое убежище подземное, можно сказать, практически бомбоубежище. И буду сюда вот приезжать, отдыхать. Да, на улице ощутимо похолодало, плюс 4 градуса, как я уже говорил. Но около костра хорошо сидеть. Сразу какие-то такие детские воспоминания. Разведешь костер с такими же пацанами-подростками на берегу речки и наслаждаешься свежим воздухом, природой, тишиной. Ну ладно, пока еще угли у меня не появились, костер не прогорел. Пожалуй, займусь-ка я ступенькой. Так, что я хочу? Ну, где-то, наверное, вот на этом уровне сделать такой выступ. То есть с нижнего яруса наступаю на ступеньку, и потом следующая ступенька пошла. Для этого мне, как обычно, нужны столбы, которые я сейчас буду вбивать в землю.
Фу, спрашивается, зачем я весь песок со ступенек убирал. Сюда теперь опять песком надо наполнять. Блин, чистил. Ну ладно, что. Настолько увлекся, что время уже 9:30. У меня там уже и угли появились давно, и печка тут уже жарит, как сумасшедшая, а я до сих пор не ел. Сейчас будем готовить шашлык. Так, курицу пока уберу. Не знаю, руки-то шаурмы дойдут. Ну, мясо в любом случае я пожарю. Раз я ударился сегодня в ностальгию по детству, то и шашлык буду есть с шампура. Ну, вспомните свое детство, как уж шашлык ели. Вилкой и ножом? Да нет, всегда прям, ну, по крайней мере, у меня в детстве мы всегда ели вот так вот. Отличный вкус. А на шампуре еще вкуснее. Шаурму я точно уже не пожарю. Да и ступеньку это уже не доделаю. Время 11:30. Честно говоря, ни сил, ни желания вообще никаких нет. Тем более завтра опять вставать рано. Так что сейчас чайку попью, да спать ложусь.
Доброе утро. Просто великолепная ночь. Я очень доволен результатом маленького количества теплопотерь. Все-таки, я так думаю, и пол в этом помогает, потому что он тоже деревянный, прогрелось помещение хорошо. Ну, с плюс 4, на улице плюс 4, в помещении плюс 20, при этом, что печкой не топилось 6,5 часов. На мой взгляд, это великолепный результат. Я проснулся, вылез из спальника и вполне мог бы и в майке даже сидеть, пить кофе. Спасибо большое, что посмотрели это видео до конца. Если вам понравилось увиденное, обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии. Комментарии можете оставлять, даже если вам видео не понравилось. Мне будет интересно услышать ваше мнение. До новых встреч! Здоровья вам! Пока-пока!